дорогие друзья! Всем привет! И мы вас приветствуем. В текущий момент мы находимся в аэропорту Дубая. И у нас новое путешествие. Сейчас уже 28 марта, а летим мы с вами во Вьетнам. Как это у нас уже в традицию вошло, каждый год в конце марта мы теперь будем, не факт, что в следующем году, конечно, тоже полетим, но как прошлый год, так и этот год мы летим во Вьетнам. Вылетели 27-го, сейчас 28-й, но мы еще не прилетели. Да. За плечами у нас аэропорт Домодедово и перелет Москва-Дубай. В этот раз у нас выбор пал на авиакомпанию Emirates, поэтому логично, что мы находимся в Дубае. И как это было по пути в Дубай, смотрите. Мама дорогая. В предыдущем выпуске. Там весело. Любим мы с приключениями. А приключения любят нас. Ну а в этом выпуске будет наша пересадка. Кстати, у нас терминал 3, терминал, который вылетает только авиакомпания Emirates, но мы не знали, что терминал 3 еще так много гейтов. А ведь все далеко друг от друга. В общем, все в этом выпуске. И duty free, и терминалы, и следующее крыло, следующее плечо из Дубая в Хошимин. В этом выпуске поехали. Полетели. По красной стрелочке, там где написано Connections. В 3:00 Хошимин C12. Все, идем на Connections. То есть мы... Ну, в общем-то, здесь я смотрела видео, и теперь, как я вижу, довольно-таки легко ориентироваться. Нужно просто следовать, если у вас выход, то по голубому вот этому значку Arrivals. Если же у вас пересадка, то по красному Connections. Вот здесь вот добегаем до Connections, и дальше в зависимости от того, какой у вас терминал. У нас терминал C, и вот здесь вот там ABC, там был ABD, а здесь C. Так, нам сказали, что C прямо и налево. Бежим на C. Вот, получается CF Gates. Нам туда. Чуть дальше, чем я предполагал. Написано какой-то автобус, что ли? Интересно, интересно. Чтобы добраться до гейта Си, у нас именно гейт Си, нам нужно через какой-то автобус проехать. Так, нас куда-то повезли. Повезли нас в гейт Си. И так они ехали с приключениями долго и долго, весело на автобусе до самого Вьетнама. Что-то мы как-то, правда, едем. Да, и я прям так вроде как... А ты говоришь, за час успевают? Нет, за час явно идет. Вот если у вас выход гейт Си там какой-нибудь, а вы прилетели в гейт А, Б или D, то вы, скорее всего, за час здесь явно не успеете добежать до своего гейта. Ну вообще куда-то уже в другое... такое же Эмират. Терминал другой нас везут, хотя терминал 3 тоже был описан терминал, то есть мы прилетаем в терминал 3 и вылетаем в терминал 3. Но Дубай аэропорт большой и, короче, непонятно. Мы вернулись снова к терминалу, но здесь почему-то у нас B. Интересно, был D, сейчас B. Забавно вообще. Верно вам, наверх. Наверх туда. Даже там С13, С14, нет, наверх нам. Доехали до нашего гейта. При входе снова досмотр вещей. Не более 100 мл. Но, честно скажем, то ли нам повезло. У нас были с собой бутылочки. А он с ним заговорил, и он не смотрел в экран. Да, и нам... Мужчинка его отвлек. Да, нам повезло. Мы с собой все, что было в самолете, брали, потому что мы не доели, не добили и смогли провести. Ой, С12 мы нашли. Времени у нас... Так, это плюс час. Получается практически час дня. Ой, час ночи. Ну что, давай посмотрим, что у нас здесь есть в этом терминале. В общем-то,
прибыли мы в этот Gate C, и как я посмотрела по табло общему, Gate C это терминал для тех, кто летит в страны Азии. Вот туда вот у них получается Китай, Таиланд, Вьетнам, Сингапур, Индия. И вот по терминалу ощущение, что ну, как бы они к этим странам относятся как к странам третьего мира, потому что терминал, ну, не самый лучший. Я была то есть как мы были в терминале другом, основном терминале, он большой, там есть где походить, погулять, а здесь вот, да, здесь даже мы не знаем, что вам снимать, честно говоря. Немножко в таком шоке. Ну, что получится, то сейчас вам, конечно, подснимем. Так, смотрим. По ценнику Dior. В общем-то, удобно, что здесь все перечислено, если вы сразу можете понять. Либо вот в аедах, по-моему, это арабский фунт, если не ошибаюсь, либо вот в долларах. Или дубайский фунт. О, Шанель. Гель для волос. Ну это мужская линия. Вот Шанель. Отойди. Шанель номер 5. Так, боди-крем, шоу-гель. Не поняла. А этот... Не вижу, духи-то где. Ну вот они. Смотри, какого Шанель, какого Мадемуазель. Мадемуазель. Ты где ароматы? Хорошо, фас. Ценник-то где? Ну вот мы зашли буквально в какой-то duty-free, но он совсем масюпусенький. Нашли немного... для сравнения алкоголь. Так, Black Label $27.50. 1 литр. Это Red Label. Black Label 54. Так, Chivas Regal разный. Да. Ballantines 3 по литру 56. О, Single Malt виски. Тоже, так, наверное, хорошая цена. Даже, мне кажется, у нас он где-то, по-моему, больше 10 тысяч рублей стоит. Да. Вот. Прям хороший ценник. Джек Дэниелс $36. Да, коньяк. Вот такая цена. 58. 357. Так, поход дело мы откопали. Duty Free большой, он находится в самом низу, где вот получается мы зашли, прошли зону досмотра и попали. Мы сразу пошли наверх. Мне кажется, Duty Free-то весь вот он. Сейчас, по крайней мере, посмотрим. Здесь он побольше, поярче как-то выглядит. Пальмой, опять же. Уже радует, да. Все фотографируются с машиной. Вот, можно купить билет на лотерейный. Очень часто, кстати, в Duty Free в Дубае разыгрывается лотерея. Не помню, сколько стоит лотерейный билет, но не маленьких денег, да. Вот, но дает шанс выиграть очень много денег, либо очень крутой автомобиль. Ну или вообще не выиграть. Ну, либо просто потратить $500 на мечту. О, финики различные. Всякие с фруктами. Вот, за килограмм $63,89. Украшения. Всякие разные. Сувениры. Фривилли. Да. Золото. Бриллианты. И нашли мы где косметика. Парфюмерия, косметика. Сразу у нас взгляд упал на Булгари. Так, и здесь это роза. Вот роза и вот роза запах. Даже интересно. Интересные ароматы, но мало что от розы. О, или Сап. Тоже ароматы. $123 стоит. Но эти ароматы, наверное, мне кажется, можно купить.
Смотрим дальше, что есть интересного. Герлен. Так, получается, вот Сантал Рояль 189,16. Стоечка с Шанелью. Так, ну это крема, получается, это. Мне интересно по косметике. Вот они, румяна, которые нам с тобой очень-то понравились. Интересно, сколько они стоят. Нет, для ценника так не вижу. Вот он, может быть, ценник. Да. Вот он, ценник. Ой, извиняюсь, опять фокусировка убежала. Ценник на декоративную косметику. И нашли ароматы. Получается, Eau de Première, ты где-нибудь видишь? Eau de Toilette, Eau de Parfum. Eau de Première я не вижу. Но в среднем вот ценник 174 за 100 миллилитров и 126 за 50 миллилитров. Шанель номер 5. Что вам еще показать? Burberry ароматы. Косметика диоровская. Монталь. Получается 143, 127. Вот. Кензо 106, даже 22 есть. Ну, все в долларах, конечно. Труссарди. Шапард 265. Так. Крит, по-моему, называется это духи. 300, ну, примерно 300 баксов. Есть за 500 баксов. Амуаж. Если амуаж, который вот эти вот знаменитые ароматы, но уже под номером, там 43, 56, то они получаются по 450 баксов, а все вот другие по 322. В Домодедово они, по-моему, по 500 баксов были. 500 там с чем? Валентина 121, 140, 70. Помады диоровские различные. Тоже пытаюсь найти ценник для вас. Не везде, к сожалению, он прям вот на видном месте, поэтому не всегда получается его показать. Ароматы различные Cartier. Здесь тоже, кажется, цены нет. Нигде. Интересно. Ланком, скидка. Угу. Том Форд. Цены. Так, алкоголь. Кстати, шампанское 85. Вивье Клико. Ренуар 109 или 74. Майот, кстати, очень такой интересный майот. Такой, ну, в бутылке красивый. 58. А вот здесь вот такой красивый бутылка. Да. Очень тоже интересный крюк. 61, 215, 80, 400, 271, 444. Также для тех, кто курит, 48. 48. Винстон 55, 55, 55. Орехи 13,33. Или бы вот десятка. Да. Различные. 10 баксов, 5 баксов, 6 баксов, 7 баксов, 15. В итоге все, что мы пока себе купили, это дубайский шоколад попробовать. А то столько про него в последнее время идет разговоров, что мы решили, что будучи в аэропорту, надо его купить и попробовать. Что мы сделали. А тем временем у нас началась, судя по всему, посадка. Только ее они здесь не объявляют.
Саша говорит, о, подсадка началась. Да, я хотела говорить, а нас просто загнали в отстойник. Я так это сказала. А могли бы там еще походить. Могли бы, но Надо было просто заглянуть. да. Сидеть мы сейчас будем 7 часов, больше. Хотела сказать, где мы будем сидеть 7 часов, ты пугай меня так. Лететь мы будем 7 часов. Сидя. Я, Ну, спать, не лежа. я вообще спать планирую. Ой. В общем, пробуем. Дубайский шоколад, конечно, мы попробовали уже. Но пока мы вот едим и не можем понять. Я вот не понимаю, за что платятся такие деньги. Вообще, реклама какая-то там. За что я свои крупные Ну, то есть отдала? шоколад, а внутри фисташка. И она еще Да. хрустит. И все. А хрустит это нет, не скорлупа. Не, ну, по мне так он приторно-сладкий. Мне сразу хочется чаю. Ну так. Но не... На один раз. За 18 баксов я такой больше есть не буду. Больше я как свои кровные не отдам за него. Идем на посадочку. Чтобы пройти на посадку, вызывают каждую зону в отдельности. Вот зоны C, D, E. И только когда вашу зону назвали, вы можете пройти в самолет. Очень удобно, чтобы не создавать толкучки. Так, мы заходим. Это у нас получается комфорт-класс, судя по всему. И дальше идет уже эконом. У нас... Morning. Это у нас получается вот так вот. Они точно так же выглядят, как мы летели сюда. Правда, я не знала, что здесь есть комфорт-класс. У нас, мне кажется, он не продавался вот так вот. По крайней мере, я не видела, чтобы он был. У нас место ряд 32. Так, мы приземлились, а здесь, вот по нашим ощущениям, просто уже немножко сами сиденья. Ну, вот так вот, по ощущениям. В общем-то, они очень похожи. Расстояния тоже неплохие, но вот сами сиденья как немножко поуже. А также есть подушки, пледы, наушники и мультимедийная система. Здесь все, в этом плане все то же самое. Вот. Но вот только вот он поуже. Менее удобный. Ну да, все-таки, ну тут был побольше. Я хотела посмотреть, а у нас какой борт? Я торможу, какой у нас борт. Пыталась посмотреть по системе сегодняшний рейс, может так получится. Вот, тип самолета 300ER, Boeing, получается. Boeing 777-300ER. Ну да, это все-таки. А здесь, вот видишь, есть некий комфорт-класс, который мы прошли. Вот так вот. Все, мы поехали. Я очень надеюсь, что наши чемоданы успели перезагрузить. Да, и они летят вместе с нами. И вот мы вновь отправляемся в путь. И всех зовем присоединиться, увидеть мир, забыть про грусть и новыми мечтами скорее зарядиться. Рыжик с блондинкой снова вдвоем. Проще, чем кажется, наш путь вдохновляет. Вот, у нас длинный путь, поэтому будет 2 раза кормить. Первый раз это типа легкий перекус, пицца маргарита, шоколадный брауни, сок, чай, еще возможно тост, типа сэндвича. А потом уже будет завтрак, ближе на подлеты. Будут сезонные фрукты, йогурты, омлет, либо курица с лапшой на выбор, круассаны с маслом и соки, чай. Ну и, конечно, можно заказывать алкоголь. Вот это вот для тех, кто пропустил свое питание, им могут выдать чашку завариваемой лапши. Первая еда, перекус, сэндвич, пицца. Открывай пиццу.
уже начала открывать сэндвич. Так выглядит пицца. Сэндвичи тоже горячие. Да, но мы взяли то это попробовать. Ой, да, интересно. Ну, тоже так. А как? Брауни принесли, довольные, счастливые. Она так его хотела, так его хотела. Сейчас хрупкую. Нам осталось лететь 2 часа. Настало время завтрака. На выбор либо курица с лапшой, либо омлет. Ну, мы тут были солидарны и выбрали омлет. Омлет идет с сыром, 2 сосиски и какой-то соус. Также идет круассан, кофе, либо чай, сливки дают. Масло сливочное, это варенька, йогурт с соусом из вишни и сезонные фрукты. Как-то вот так, в общем. Приятного нам и всем вам, если вы сейчас едите, аппетита. Время местное вьетнамское 11:23. Минус 4 часа в Москве. Я немного поспала. Она не спала совсем. Ну вот, как-то так. Там с соседом не очень повезло. По еде нормально, хотя, ну, опять-таки, мне нормально, ей было не очень. Мы взяли омлет. Ну, я понимаю, что он был очень солоноватый. То есть для тех, кто ест соленый, был вполне, а для тех, кто соленый вообще не ест, был очень соленый. Но в целом мне очень понравились фрукты, хорошие, свежие. Очень понравился йогурт. Устали. Хочется очень сильно в душ. Уставшие, но непобедимые. Да, хочется уже быстрее приземлиться, долететь до места назначения. Но радуюсь, впереди много всего интересного. Отдых начинается. Да? Да, мы практически долетели, поэтому отдых, можно сказать, начинается. Наш перелет, ну, все-таки тяжелый перелет. Том, что не говорил, тяжеловато. Все-таки прямым рейсом лететь гораздо удобнее. Ну вот не судьба была вот в этом году на прямым рейсом полететь. Может быть, в следующем году, как раз с мая месяца запускаются вьетнамские авиалинии. Поэтому все, кто знает, может, в следующем году снова полетим во Вьетнам. Но пока загадывать мы не будем, у нас еще не закончилась, у нас только начинается эта поездка. Ой, в общем, полет идет нормально. Мы чувствуем себя, ну, тоже где-то нормально. Так. Хреноватенько, но не совсем. В общем, мы живы, и это хорошо. Не надо тревог, мы раз в жизни живем. Позитив и добро всегда исцеляет. Путешествия с нами — это легко. С нами мечта в сердце зажжется, а печали и заботы уйдут далеко, и мир, как книга, развернется. Мама и дочь, две верных подруги, снова в дороге, снова в мечтах, с ветром в ладонях, счастьем в глазах, открывают мир для себя. Все, и для мы вас. приземлились, выходим. Наконец-таки долетели. Если вы думаете, что прилетев во Вьетнам, все ваши приключения заканчиваются, вы ошибаетесь. Вам нужно отстоять огромнейшую очередь на паспортный контроль, которая по статистике очень долгая. Ну, в общем, засекаем, сколько времени мы здесь простоим. Сейчас у нас 13:05. Мы мне так устали. Так, время 13:48, мы прошли паспортный контроль, 45 минут. Так, Дубай, лента 6. Идем. Багаж забирать. Надо искать где-то здесь. А я вон вижу один белый, вон второй белый. Я вижу. Ой. И вот он беленький наш. Вышли. Здесь же можно поменять денежку.
чтобы расплатиться за такси, если вам нужно. Мы поменяли, теперь выходим, и нам нужно через приложение Grab вызвать себе такси. Вышло быстрее с такси. Мы когда начали выходить и смотреть, вызывать, там же стоят люди, типа, давайте краб-такси, типа, через нас. Ну, я так понимаю, у них ведь заложена какая-то небольшая комиссия, потому что я потом посмотрела, сколько бы стоило мне вызвать такси. Вот, примерно на 100 вьетнамских донгов было бы дешевле. Вот, но это нужно было опять небольшие мучения, как бы, ну, и такие вот, как его найти, ну, понятно, что все нашли устали, бы, да. Вот. Но мы решили, что, да, ну, 100 донгов, это получается наши деньги, 300 рублей, это не те деньги, за которых, наверное, стоит переживать, чтобы вот переплатить, чтобы уже точно, нас тут же забрали багаж, отвели нас к машинке, вообще без каких-либо проблем. Мы никого не ждали, никого не искали, не волновались, сели и поехали, в общем-то. Все, мы долетели, мы едем в наш отель. Про наш отель и уже про все остальное путешествие будет в новых выпусках. В целом, про перелет. Нам перелет очень понравился. Тяжело, честно скажем. Но тяжело не потому, что вот именно там по авиакомпании, а тяжело, потому что все-таки долго, с пересадками, все-таки это тяжело. По времени устаешь, и если не особо везет с соседями, например, не очень повезло ей, то здесь... Он у меня был сегодня с крыльями, постоянно этим одеялом опахалом. Мне помось. Вот, поэтому здесь уже даже не удастся вам поспать. А когда вы, ну, как бы всю ночь, получается, не спите, то сложнее, еще тяжелее. Но мы предвкушаем то, что мы уже во Вьетнаме. Вот это, вот, знаете, ощущение, что... Ура! Да, ура! впереди вот любимый Вьетнам, несколько дней отдыха, кайфа. В общем, ура, мы на месте, мы прилетели. И впереди будет много-много интересного. Подписывайтесь обязательно на наш телеграм-канал, потому что на телеграм-канале те, кто подписаны, путешествуют одновременно с нами. А, к сожалению, вы эти выпуски вы увидите чуть позже. Скажем так, вы да, не совсем. Мы с тобой вернемся из Вьетнама, и как раз и выйдет первый выпуск, как мы во Вьетнам полетели. Поэтому подписывайтесь на наш телеграм-канал, чтобы путешествовать одновременно с нами. Ну а на этом мы с вами прощаемся. Как обычно, желаем вам крепчайшего здоровья и хорошего настроения, как вы знаете, при любых обстоятельствах, при любых соседях. Хорошее настроение мы всегда создаем себе сами. Это легко. Мечта в сердце зажжется, а печали и заботы уйдут далеко, и мир как книга развернется.